Всем добрый день. Собрал я двигатель по технологиям и доработкам Сережиных. Вот поршень, на котором я тренировался. Еще один. Вот мой старый двигатель, в котором только одна дырка была в поршне. Там есть в предыдущих видео. Вот мотор, тот, который я собрал по Сережиным доработкам. Там и вкладыши, там все будет перед видео. Фотографии, все, что там как я мотор доделал. И из блока я фрезернул 1,5 миллиметра. Убрал недоход поршня, там 1,9, я 1,5 убрал. Так что у меня степень сжатия тут повышенная, это под газ делалось. Так что вот движок. Прекрасно работает. Я его обкатываю. Все сделано, как говорил Сережа и Травников. Вот. Два самых лучших мастера, что я вот слышал в ютубе. Вот мой моторчик. Вот с такими дырками. Вот тот старый поршень, я на нем потренировался. Ну и время покажет. Тот мотор у меня пробежал почти 700 тысяч. Почти 700 тысяч. Ну, правда, он гильзованный. Вот, видно, что гильзы. Вот, гильзованный он. Я тут сделал ошибку. Вот Сережа говорил, чтобы, не дай бог, туда не попало чуть-чуть абразива. У меня перегревался мотор из-за радиатора. Я думал, то даже блок повело. Я чуть-чуть шлифанул, но пару этого крошек абразива сюда попало, то поцарапало. Ну, не так уже, в принципе, такое, что надо было делать. Но я еще думал до зимы доездить, но я его раньше убил. Ну вот, мотор. 700 тысяч. Никто не верил. Ну, тут, правда, кольца 2 раза менялись. И все. Все, всем спасибо. О, кстати, Сережина фишка. Головка стоит